Программа ремонта и кампании года, включающая все их деятельности. Это расширение года исследований, экологического всех Yeah. Я все это рассказывать не буду, потому что я писал свой отчет перед государственным городом С цифрами основного и значимого. Нам в этом году капитально требуется быть очень осторожными. не начнут поселки. хочу доложить вам, что мы там провели очень мощную компанию. Я уже сказал, что капитали командира негатив хотела, которые нажал еще. И восстановили в действии второй Последние пять лет какие мы набираем работал без резерва. В прошлом году, в прошлом активном сезоне, было две очень было два случая, когда мы вынуждены были отучить от поскольку были первые детали, как они. Сейчас у нас есть резервы, поэтому мы смотрим на сезон с оптимизмом. И немножко другие. Ну, это мы заканчивали. А, а, если пришлось обрушить. если то есть когда видел состояние объема после того, как она нарушилась 22 января, то мы еще понизили уровень, еще обрушили все основные половиной Сейчас сидят там люди, заканчивают такового. А, и решаем, ну заканчиваем решение а, очень серьезной проблемы. Во время нарушения группы на обрушилась часть второго. внутренней. Сейчас останавливаем эту руку. На следующий день получаем паспорт. Мы будем подсчитываться в этих результатах, но готовности как это проверить в предыдущем сезоне. На самом деле, еще не все. Спасибо. А я буду прощать один человек. А по внимание. Я хотел бы отметить, что депутаты все-таки знали о проблеме в этой энергии. Самая большая проблема – это сильная. Я говорю с тревогой, поскольку все люди приходят в полном с 1 мая 2012 года, по 1 сентября 2013 года, то есть заходят 3 месяца, во время старших транспортных населений, как и в этой атлетике, 550 не Я прошу удовлетворить все 550 лет. За каждой из которых стоил остановка, разведение. Ну и далее пойдем все далее, если вы не, да, не Значит, особенно не рожа, улицы. Вот эти участки, надо не прогнетать, а уже улицы. Это улица какая-то, это улица, которая улица 500 метров, на которой, ну, за мою улицу, за год, произошло 24 года. Улица Киевская, в большом состоянии, улица Там нет металла, не там есть